Hello, I'd like to present you a new device of Denos company, Denos PCM. Bonjour, je suis heureuse de vous présenter un nouveau dispositif Denos. Guten Tag, ich freue mich, Ihnen ein neues Gerät zu präsentieren, Denos. Buongiorno, sono molto felice di presentarvi il nuovo dispositivo Denos. Добрый день, дорогие друзья! На столь неожиданное приветствие нас сподвигли особенности нового аппарата группы компании Denos, аппарата Denos PCM, а именно возможность отображения меню на экране дисплея и всех руководств по применению аппаратов на 5 языках – английском, немецком, русском, итальянском и французском. Однако мультиязычность является не единственной особенностью аппарата. Он изменился внешне. В нем появились новые частоты и программы. Аппарат стал более удобным в применении. Обо всех новинках аппарата Denos PCM мы вам сейчас подробно расскажем. Наглядный цветной дисплей, индикация зон лечебного воздействия и эргономичный корпус позволяют обеспечить максимальный комфорт и удобство лечения как с помощью оператора, так и самостоятельно. Говоря о проведении процедур, следует особо отметить, что компактность и автономность – это фирменный знак наших аппаратов, его особое достоинство, которое позволяет проводить процедуры по требованию в любом месте. Модулированный режим 7720 внесен как самостоятельный режим, так как зарекомендовал себя наилучшим образом в аппарате кардио в программе 2. И уже не первый год работает эта программа с отличными результатами. Сочетание 77 Гц и 20 Гц разработано и апробировано в медицинском отделе, и это наша гордость. Продолжительность работы в программе 2 кардио всего несколько минут, а теперь есть возможность этот режим применять по требованию столько, сколько нужно. Эффективность этого режима 77-20 Гц обеспечивается влиянием и коррекцией вегетативной регуляции функций органов и систем, а также коррекцией микроциркуляции, в том числе нормализацией тонуса кровеносных и лимфатических сосудов. Основные эффекты, на которых хочется поподробнее остановиться, это, во-первых, противоотечный и лимфодренирующий. Это отеки любого происхождения. Например, это тяжелые пациенты с сердечно-сосудистой патологией, годами принимающие медикаменты, которым развивается привыкание, а значит, нужен новый толчок для организма, новая стимуляция, чтобы улучшить кровоток. Это и аллергического происхождения отеки, такие как отек квинки, весенний полиноз, приступ бронхиальной астмы, отеки на нижних конечностях, которые возникают при варикозной болезни, в последнем триместре беременности и так далее. Во-вторых, у модулированного режима 77-20 Гц выраженный противовоспалительный эффект. А значит, модулированный режим 77-20 Гц необходим в лечении воспалительных заболеваний лор-органов, системы органов дыхания и других систем. В-третьих, выраженный седативный эффект. А это состояние тревоги, стресса, депрессии, да и в целом наш с вами образ жизни. Можно и дальше продолжать перечень эффектов именно 77-20 Гц. Ясно одно – модулированный режим расширяет еще больше лечебные возможности денс-терапии. Частота 125 Гц традиционно применяется в наших специализированных аппаратах. Ее эффекты достаточно глубоко исследованы для терапии острой хронической боли при различных заболеваниях. В первую очередь это болезни опорно-двигательного аппарата, травмы, ушибы, раны, переломы. Она может быть полезна для людей, активно занимающихся физической культурой и спортом, ведущих активный образ жизни в случае реабилитации после травм. Частота 125 Гц имеет широкий спектр применения и дает дополнительные возможности в лечении острой и хронической боли при заболеваниях опорно-двигательного аппарата и периферической нервной системы.
Иными словами, частота 125 Гц – это мощный инструмент для терапии острой и хронической боли. В меню аппарата Denos PKM она реализована в составе программ и в универсальном меню частоты. 24 экспресс-программы. Все программы предыдущей модели сохранены. Это готовые методики при наиболее часто встречающихся заболеваниях и состояниях. Но у ПКМ 6-го поколения внесены изменения для удобства работы. Каждая программа сопровождается иллюстрацией зон воздействия на полноцветном экране. Не надо перелистывать инструкцию. И с учетом практики, полученного опыта, внесены изменения в некоторые программы стимуляции в экспресс-терапии. Для особенных людей, для самых маленьких в аппарате Denos есть специальная функция «Детский доктор». Что самое главное в лечении, особенно в лечении детей? Безопасность. Аппараты Denos применяются с самого рождения у малышей при различных заболеваниях. Наш многолетний опыт и многочисленные клинические исследования тому подтверждение. Лечение без боли и дискомфорта. Ребенок не должен испытывать неприятных ощущений в момент проведения процедуры. Именно детский доктор устанавливает минимальный уровень мощности, и малыш спокоен, и родители спокойны. Кроме того, детский доктор поможет вам определить продолжительность процедуры с учетом возраста малыша. Возрастная шкала в аппарате представлена в диапазоне от 0 до 12 лет. Детский доктор детализирует выбор автоматических лечебных программ. Малыши хорошо переносят процедуры, а уже с 4-5 лет обучаются некоторым простым методикам. Лечебные эффекты денстерапии мы получаем благодаря воздействию на определенные участки кожи, биологически активные точки и зоны. Для этого мы применяем специальные выносные электроды к аппаратам Denos, изготовленные из современных гипоаллергенных токопроводящих материалов и имеющие различную конфигурацию. Denos-аппликаторы и Denos-очки, благодаря своей эластичности, удобно фиксируются на соответствующих участках тела. Сам пациент может проводить процедуру, занимая наиболее функциональное положение, сидя или лежа. Электрод-расческа для скальпотерапии, электрод-площадка для проведения бимануальных методик и косметологических процедур, точечный электрод для воздействия на аурикулярные и корпоральные точки. А Denos рефлекса максимально адаптирован для воздействия на стопу, что находит ему широкое применение при заболеваниях суставов, сосудов, при сахарном диабете и некоторых заболеваниях мочеполовой системы. Безусловно, определяющим для нас при выборе любого метода лечения является его эффективность. Мы ведь хотим, чтобы лечение помогало. Аппараты динамической электронейростимуляции оказывают обезболивающее, противовоспалительное действие. Они регулируют тонус сосудов, способствуют заживлению ран, травм, ожогов. Исследования, которые мы проводили в Denos-поликлинике, в медицинском отделе корпорации Denos MS, показали, что новые частоты, новые программы, заложенные в аппарат Denos PKM, существенно повышают эффективность применения динамической электронейростимуляции. Одним словом, мы констатируем, что эффективность применения аппарата Denos PKM стала на порядок выше. Essere in buona salute. Soe en bonne santé. Der guten Gesundheit. Be healthy and goodbye. Дорогие друзья, мы представили вам новый аппарат группы компании Denos PKM. И я уверен, что с этим аппаратом мы получим все более впечатляющие результаты по повышению эффективности лечения многих заболеваний. До свидания, всего вам доброго!